На сім-сім сім пригоди всім. Серда, 8 травня. Традиційне зведення з військовим експертом, полковником Збройних Сил України Романом Світоном. Пане Романе, вітаю. Слава Україні. Героям слава, бажаю, здоров'я. На 8 травня агресор Російська Федерація здійснила масовно комбіновану атаку по території України. Летіли і ракети, і шахеди. Основна ціль, пане Романе, я так розумію, була енергетична інфраструктура України. Запустили росіяни 76 цілей, полсотні 9 ми збили. Запустили кинжал, них 31 отправил, прошел кинжал, потому что попали там, где не было Патриота. Запустили одну крылатую «Искандер», прошла тоже ракета, две баллистических «Искандера» тоже прошли, две Х-59 управляемые ракеты авиационные, а мы их сбили обе это сушки запускают. Подводная лодка выходила, отстрелялась, запустили 4 ракеты «Калибра», все 4 мы сбили. 45 ракет было запущено Ту-95, 33 ракеты было сбито. И из 21 запущенного шахеда 20 шахедов были сбиты. Потому неплохие результаты. Реально, хотя видно, что пропустили 12, то есть пропустили 12 ракет Х-101, х 555 пропустили Кинжал, пропустили два Искандера баллистических и Искандер крылатый. То есть по большому счету они и один шахет. Эти вот практически два десятка ракет и шахедов наделали беды в, в Украине все-таки действительно ДТЭК подтвердил поражение трех теплоэлектростанций. И еще энергоструктуры. Били по энергоструктуре, но задача стояла информационная все-таки, больше информационно-политическая. Это тот, тот, фейерверк, мы с вами говорили, когда россияне будут бить. Им надо вот фейерверк 7 по 9. Вот они отработали. Это еще может, не последний в этом, в этом заходе. То есть может быть дуплетная атака, и надо быть очень аккуратным в ближайшие две, две ночи. То есть они могут просто ее повторить, примерно такого же уровня. Пане Романе, також були потужні влучання із з боку наших оборонців. Зараз згадаємо, але в першу чергу є підтвердження аналітиками. Атака 4 травня на тимчасово окупований півострів Крим, критична інфраструктура російської окупантів, росіян, відповідно, лугове місто, національний пункт. Що відомо, що там точно був розташований їхній комплекс Іскандер М. І за фото осін-аналітиків можемо. на утверждают, что как минимум одна установка была уничтожена. Оптимальный вариант сбивать баллистические ракеты – это уничтожать пусковые установки. Ракет у них би, может быть много, там действительно уже э, больше двух сотен ракет «Искандера» у них есть. Они их производят, а вот пусковых установок немного. Потому что уничтожение пусковых установок – это один из механизмов противодействия российским баллистическим атакам. Естественно, как только есть возможность и у нас есть чем достать и под, с подтверждением, то эти установки будут уничтожаться. Дальность просто большая. Дело в том, что Искандер у него дальность 500 километров, и у баллистической ракеты 500 километров, и у крылата эта ракета Р500, так называемая, которая запускается с пусковой установки. Искандер, так вот, тоже 500 километров. Вот нам надо, да, нам, почему нужны, допустим, те же Таурусы. Тобто ракета крилата теж 500 километровая Атакамсы 500 п'ятсот кілометрів не достанут. А вот Таурус достанет достанет джазм американський сев 16 То есть, вот, Тобто, вот такие дальності в пріоритеті зараз у нас должны бути. А пане Романа, чи може бути що саме цими іскандерами, які ліквідували ворог, бив і по Одесі? Ми пам'ятаємо, що прилітала балістика саме по цьому місту. В основном это как раз оттуда и работали они. Почему и обратка пошла для того, чтобы одесситов обезопасить. Вот сейчас объявлена охота на эти пусковые установки именно Искандеров. Потому что баллистическую ракету пока в районе Одессы не будет развернут противобаллистический комплекс типа «Патриот» или «СМТ» оптимально, это как раз находить с помощью наших партизан, которые есть в Крыму, а с помощью дальних радиолокационных средств у нас тоже такие есть. И, естественно, с помощью наших союзников, которые нам передают данные по расположению, особенно в Крыму, потому что там постоянно висят рапторы с контролем и ДРЛО, самолеты ДРЛО. Раптор – это беспилотника а самолеты дальнего радиолокационного обнаружения, так называемые летающие радары потому когда сходится с как минимум с трех источников подтверждения информации, туда идет средство поражения в зависимости от возможности. вот отминусовали этот эскандер. я думаю меньше по крайней мере по одессе в ближайшее время будут идти в баллистике. Також, пане Романе, атака безпілотними літальними апаратами вчора відбулася. Це в районі Таганрогу і також Воронівська область. Фактично, це є східний напрямок, тил східного напрямку. І окрім цих атак, зараз гадаємо про удари по Луганську, тому що от в Луганськ самі ж окупанти кажуть, що прилетіли прилетіли ракети АТКМС і вони потужно вдарили по нафтобазі в Луганську. Сами же они говорят, что это єдина нафтобаза в Луганську. Ну Это одна большая нефтебаза, примерно так, как, так, как в Донецке, в районе МИСИ, Макеевского инженерно-строительного института. Там тоже одна большая нефтебаза, а дальше есть еще сеть мелких. Так вот, до Донецку давно уже отминусовали, и добрались до Луганской. Ну, естественно, удары, Но ночью були удари по Воронежской и Ростовской областям різними слідствами пораження безпілотниками і, всего, ракетами в сторону Ростов, то в сторону Таганрога, скорее всего, ракети С-200. Також пане Романо, відомо наступне. Після січневої атаки по нафтобазі в Туапсе, ми пригадуємо, це була серія таких дуже сильних влучань, відновив роботу їхній нафтопереробний завод. Удары беспилотниками идут по реперным точкам на заводе. Пока они ее не восстановят, это в основном это либо возгонные башни, либо установки предварительной подготовки нефти. И они где-то примерно около квартала их, ну это 3 месяца, 3-4 месяца их восстанавливают. И почему нельзя останавливаться? То есть отминусовали мы там, допустим, 10-15% углеводородной промышленности россиян, они ее восстановят, восстановят через определенное время. Почему? Надо постоянно держать под контролем НПЗ российские, для того, чтобы вот хотя бы раз в квартал, раз в три месяца на один НПЗ прилетала именно по этим реперным. Дело в том, что если вывести из строя установку предварительной подготовки нефти, то весь завод останавливается. Нет сырья как такового, неподготовленное сырье никто не будет обрабатывать. Та же самая картина и с металлическими комбинатами. Там бить надо по кислородным цехам, либо есть еще несколько точек, которые работают, допустим, на Домну или на Мартен, в зависимости от производства. Пане Романе, також Генпрокуратура каже наступне: що звичайно ж росіяни використовують ракети балістичні, кн 23 напевно, в тому числі. Але аналіз провівши, вони кажуть, що вона дуже є несправною. І ледь не 50% з усіх ракет вони зриваються в повітрі. Часть навіть на старті зривається. Там проблема у сіверах вони анігатель, розгонний двигатель создать толком не можуть. По разным причинам, одна из которых ⁇ недостаток технологических э, механизмов, то есть производства как такового. Потому ракеты взрывают. Взрывается не боевая часть, взрывается сам двигатель. А на стартовой площадке, на, на последнем этапе полета, то есть уже в пере, переходе на нисходящую траекторию. Это это уже это понятно. В принципе, это понятно было и э, из, исходя из тех испытаний, которые сами северокорейцы проводят. Этот э, корейский пончик, э, он же в основном этими ракетами стрелял по японскому морю. Ему постоянно докладывали, что они попали в цель. Японское море поражено. Но вот примерно э, попытались они работать этими ракетами. А в Украине и в КПД нулевое практически, потому что ни одна ракета КН-23 в цель не попала. Во-первых, половина не долетела, а половина просто не может наводиться. То есть там еще технологии страдают очень сильно, и здесь, можно сказать, северокорейцы показали полную свою ущербность в ракетных технологиях. Потому чем они там будут грозить Соединенным Штатам или Южной Корее, или Японии, пока непонятно. Якщо говорити про допомогу від наших партнерів, то президент Румунії, пан Романе, на зустрічі з президентом США Джо Байденом сказав, що він відкритий до перемовин щодо передання Україні комплексу Петріот, і що цілком реально він у нас може з'явитися. Це може бути просто заміщення. Причому Румунії не дав з тих точки зріні вигідно заміщення. Тобто, коли, якщо зняти Петріот з румунської території, перевести його… Її... На нашу, во-первых, часть и Молдовы, и Румынии будет перекрыта. Кстати, как раз патриот румынский можно расположить в районе Одессы. Там же несколько десятков километров, по большому счету, перебросить, расположить, раскрыть. И он будет прикрывать и часть Румынии, и Молдову с юга. То есть это может быть как раз условием перемещения патриота. А замещение системы противовоздушной обороны может произойти, если перебросить, допустим, эскадрилью, дополнительную эскадрилью самолетов на одну из румынских баз. Там и так сейчас разворачивается довольно-таки серьезное соединение натовских войск, американских и французских, и великобританских, и норвежцы туда перебрасывают. Вот Миги под нас, допустим, ой, не Миги, а F-16 под нас, допустим, потому... Можна комплексно вирішити, і в принципі, Румунія ще раз покаже свою заінтересованість і участь в війні проти Росії. Якщо говорити про передачу нам озброєння, то в Польщі видання написало наступне: вони ну не розсекретили, а дослідили, як Україні Франція передає ракети Скелп, і вони кажуть наступне: що. Половина цих ракет передаються Україні в повної бойовій готовності, а половина як донори. Загалом ця місія може тривати орієнтовно від часу постачання і доставки на фронт три місяці. І що цікаво, вони кажуть, що для французів передати Україні ці ракети в чотири рази дешевше ніж їх ліквідовувати в себе, тому що вони вже там виходить час їхніх придатності або заміщення. Ну, они их не, не ликвидируют, они их разбирают то есть идет утилизация так называемая это действительно стоит очень больших денег. Э, иногда по некоторым позициям не по калку, по, по некоторым позициям военной э, амуниции иногда разобрать э, и э, деактивировать оружие стоит дороже чем его э, произвести. потому в этом смысле тут есть большой плюс скалпы давно уже используются, они давно производятся. И есть ракеты, которые действительно уже выходят свой срок эксплуатации. Их надо демонтировать или, по крайней мере, утилизовать. И вот утилизация может происходить в режиме «Авроры». То есть тогда, когда ракету разбирают и некоторые части используют для восстановления других ракет, а уже утилизация оставшихся частей идет по мере их использования. То есть примерно в таком режиме возможно, у нас даже сборка этих ракет. То есть мы по большому счету на нашей территории, разбирая эти из, из режима «Авроры» ракеты, можем собирать уже их у себя. Естественно, наш инженерно-технический состав обучается этим, этим механизмом. Тем более у нас, мы ракетная страна, мы ракеты сами можем делать. И если, допустим, подключить КБ «Луч» к этим всем процессом сборки разборки ракет тех же скал. То в конце концов в свое через определенное время тот же КБ лучше начнет производить эти скалпы, эти этот, те те же Тормшеду. Мы можем у себя их производить, и тогда уже нам никто не скажет стреляйте туда или не стреляйте сюда. Это уже будет наше вооружение, которое в принципе при определенной модификации особенно по двигателю и по топливу, может дойти до Москвы, до Волги, то есть те 500 километров, которые нам надо. Пока скелпы Storm Shadow, которые мы используем, они 250-километровые, а реально им пройти 500 километров, в принципе, без проблем. И тогда мы можем контролировать основные логистические узлы. Это очень важно, 500-километровую расстояние контролировать на территории России. Это очень хороший э, показатель. Вот, вот здесь вот французов можно похвалить. Это не то, что э, политики типа Макрона э, в, отправляют э, на, к российскому президенту на своих дипломатов на инаугурацию, а это, это именно те действия, по которым судить надо. Вот эти действия действительно они В помощь нашим нашим структурам воєнним ну, на конструкторське бюро не говоря уже про Збройних силах України, пане Романе. Ну і також напередодні на в доручив Путін міністру оборони і міністерству своєму оборони. Перевірити і в дослідити а також застосувати ядерний удар, і також екстрено в Білорусі Лукашенко сказав перевірити стан ядерних боєголовок. Але, от білоруський гаюн перевірив і сказав, сказав наступне: що Іскандери і Су 25 які можуть нести ці ядерні боєголовки, екстрено білоруси їхні міноборони вирішило. Замість саме боєголовок показати паливні баки. Таким чином, вони хотіли обманути і показати, так побрязкати зброю, якої немає. Ну, якщо бути об'єктивним повністю, то есть это полугодовая проверка. Ми говорили об этом. То есть здесь нічого абсолютно необычного немає. Це завжди так происходит. Що такое полугодовая годовая проверка? Боеспособности проверяет 12-е ГУМО, 12-е Главное управление Министерства обороны. Естественно, с подъемом в том числе носителей. Носители однозначно не используют ядерное оружие. То есть им вешают подвесные баки для того, чтобы как-то имитировать, допустим, переброску тяжелых ракет и не более того, то есть это это простая проверка, это всегда так делается, тут нет ничего необычного. Я вот о чем хочу mm -hmm. сказать, потому здесь больше информационный поток, который при, привлек внимание именно к такому роду проверок. Если бы не было заявления российского руководства о том, что они там решили проверить эти силы ядерные, так никто бы этого даже не заметил. Это делается каждый год даже два раза в год. Полугодовая весной, годовая проверка осенью. Вот так же взлетают самолеты с топливными баками. Это делается еще с Советского Союза. То есть это десятки лет так проходят такие, такие проверки и подготовки. Не более того, это такая рутинная работа, просто к ней привлекли внимание россияне, но опять же для внутреннего потребления, то есть как-то побряцать оружием для своих же россиян, рассказать, что у них где-то есть ядерное оружие, которое они Однозначно не доставали, доставальні бояться його доставати, тому що не знають оно все повідю пане Романе. Хотів би згадати візити Сізіньпіня до Китаю до Парпожу до Франції, а згодом до Угорщини та Сербії, і лише потім буде зустрічатися з Путіним. На фоні цього президент Литви на оседа сказав, що треба покращувати відносини з Китаєм. Чи можемо ми вважати, що в першу чергу перемовини з європейськими країнами а вже потім зустріч з Путіним можуть вказувати на те, що. А не такие же и ли хорошие отношения между Китаем и Россией? Если они так каждый год будут Си Цзиньпиня принимать, то через определенное время как раз Франция, Венгрия и Словакия станут Китаем. Потому, возможно, здесь как раз не, не э, ошиблись так, по Фрейду оговорка примерно. Потому э, слишком теплые отношения почему-то у них с Китаем, раз они их в Европе принимают, его в Европе принимают. Китай – это последняя беда была с Китая, это, это COVID. И там, мы уже говорили, Си Цзиньпинь арестовывать надо было, и дальше судить, и из Китая скачивать серьезные э, денежные средства на восстановление и на потери, связанные с ковидом, китайским ковидом, конкретно Си Цзиньпиньевским ковидом. Было практически китайским оружием этим биологическим убито сотни, а то может быть и сотни тысяч, а то может быть и миллионы человек по всему миру. То есть по большому счету это преступник международный, а его встречают во Франции, в Венгрии, в Словакии. Еще кто-то там смотрит на это, это, это государство геноцидное практически, потому что это уже попытка было уничтожить все человечество. И они этим занимаются, они дальше продолжают этим заниматься. То есть Китайское государство довольно-таки опасное само по себе, а тем более авторитарный режим правления. Кто выбирал Си Цзиньпиня? Кто когда-нибудь слышал, что Си Цзиньпиня выбирали на, междуна... на... В выборах демократических в Китае? Там только одна... один участок Китая, где есть демократические выборы, это Тайвань, это китайская республика не Китайская Народная Республика, как э, материковая. Это Китайская Республика, президент э, есть э, выбранный э, демократическим путем всенародно, это Уильям Лай. Вот это президент Китая, и вот его надо встречать. Они встречают Си Цзиньпиня. Понятно, что он болтается как мусор э, в проруби по всему миру, пытается как-то и нашим, и вашим. Сейчас это будет понятно. Вот, э, в ближайшее время будет встречать этого не до президента Путина у себя. То есть будут разрисовывать некоторые механизмы, как, как спасти Россию от развала. Скорее всего, так. Это и так, чтобы так спасти, чтобы поучаствовать, что-то себе поиметь и самим не попасть под удары, под вторичные санкции. И вот эти танцы, в чем с участием в том числе Франции, то есть Франция имеется в виду Макрона, не, не французского народа, не естественно, не французских законодателей. Макрона, того же Фицо и Орбана. То есть вот эти троицы великая, святая троица будет сейчас с Китаем болтаться по миру, пытаясь его как-то обелить. Потому вот такой слишком негативный аспект поездки Си Цзиньпиня в Европу. А потом встреча этого Путина, то есть вот завяжется не совсем хорошая ситуация, тем более после того, как еще Макрон начал продвигать идею заморозки военных действий для того, чтобы дать россиянам за три недели подготовиться к массированным боевым действиям в Украине по Восточному фронту на конец августа. Это ж, это ж понятно, для чего все эти заморозки нужны. Им надо переформатироваться, подтянуть войска к линии фронта, подтянуть боеприпасы без наших ударов и дальним оружием в том числе. То есть, получается, Макрон пытается разрешить Путину без проблемно подвести к линии фронта новые войска для дальнейших, дальнейшей оккупации Украины. Пане Романе, до речі, що кажуть загалом в північно атлантичному альянсі, От до слова, директор Гарвардського українського наукового інституту Плохтій каже наступне: що жодна з світових воєн, перша друга, не планувалася. Відповідно, він каже наступне: що можливий перехід російсько-української війни у світову це найбільший головний біль у Вашингтоні. І сюди ж заява керівника служби військової контррозвідки Польщі Ярослава Строжика, що Путін може. организовать, продумать какую-нибудь мини провокацію провокацию против стран НАТО. Ну однозначно может, но только э, это не войсковая операция, не немножко не именно провокация вы правильно сказали, то есть э, провокация в районе Нарвы, это по под Эстонию, там же рядом Кингисепп и сразу же э, Питер, то есть это могут быть провокации против некоторых островов шведских в Балтийском море. Это тоже может быть. Но это чисто провокативные действия для того, чтобы называется пощупать на натовцев, пощупать, пощекотать, посмотреть на реакцию. К военной операции на данный момент россияне точно не готовы. Ну а Третья мировая война она уже идет. Она просто э, чуть другого уровня. Они лока локальные войны, которые организуют в основном россияне, э, либо э, связанные с россиянами э, в, не, некоторые их сателлиты. Мы это видим и на Ближнем Востоке. И сейчас, предположительно, в районе той же Северной Кореи. То есть вот такие очаги, которые россияне -то разжигают для того, чтобы попытаться размазать внимание демократического сообщества по разным направлениям. А администрация Байдена не справляется. Она не справляется с этими вызовами и потому просто приседает, пытается закрыться одеялом в домике, так называемом, белом домике. Вот пытаются в этом домике закрыться и потушить эти, эти войны, потушить механизмами уступок, то есть уступничество так называемое. Вместо того, чтобы задавить проблему в самом начале, в зародыше ее, они начинают эту проблему скармливать ей в определенные территории или э, интересы. И она разрастается. Вот, вот и в этом проблема. Проблема именно этого, этой администрации Байденовской, Обамовской администрации, которая сейчас засела в Белом доме. Ее надо оттуда сковыривать, и чем быстрее, тем лучше. Есть механизмы демократического демократические механизмы этого процесса и именно надо однозначно пользоваться через несколько месяцев есть возможность у американского народа убрать эту администрацию которая в конце концов их политика вот такого уступничества она приведет действительно к мировой войне третьей мировой войне им-то все равно они уже и так старые им и так уже умирать но молодежи жить нужно и молодое поколение мили... Які обратить на те внімання хоча б ради своїх ж будучих Пане Романе? От міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні каже наступне: що зброю, яку вони продають Україні, не можна використовувати на території Російської Федерації. Він це пояснює, тим, що вони не останні війни з Росією. От, а От міністр закордонних справ Британії Дейв Кемерон каже, що можете бити зброєю, яку надає Лондон по території РФ. Я прекрасно розумію, та, що вони там побоюються, і це рішення окремої країни стосовно України, чи дозволяти чи ні, але не було б якось логічно виробляти якусь спільну позицію і спільним якимось фронтом демонструвати монолітність ворогу нашому ні, це не так лінійно. Діло в <зв>. тому, що в кожній країні є определені внутрішнє підпочтення, внутрішнього фронти, даже можна так сказати, впливи Росії на електорат. И вот если в Великобритании, в принципе, решение правительства передать нам вооружение без ограничений поддерживает большинство британцев, причем без проблем, то есть наоборот, это иногда требование большинства британцев, то есть передавайте и пусть работают. А вот в Италии чуть по-другому, в Италии довольно-таки, как и во Франции, кстати, и в Германии сейчас тоже есть определенное воздействие российской информационной машины и предпочтение, или, по крайней мере, есть мнение о том, чтобы передавать, если и передавать Украине вооружение, то с оговорками не работать по России. А так как политики, а это демократические государства, политики, естественно, ориентируются на предпочтение своего электората, то и передают именно там, где могут, передают без ограничений, допустим, та же, та же Британия, те же страны Балтии, Чехия, ну и так далее и тому подобное. А там, где эти предпочтения есть, то политики передают с ограничениями по, по разным позициям. Но вопрос в том, что мы получаем оружие, это очень важно. То есть для нас же важно получить оружие сначала, а уже потом будем думать, какое из них можно использовать по России, какое нет. Вот уже по поводу Франции, понятно, французы нам передают вооружение, рассказывая о том, что, допустим, допустим, нельзя использовать по российской территории, а луч, который собирает ракеты, уже потом из, допустим, этих ушедших под разборку ракет, это уже наше производство, и мы можем работать. То есть мы, нам важно передача самого оружия, а уже потом. вопрос, связанный с его использованием. Тем более мы сами можем придумать, как его использовать без определенних ограничений. Пане Романе, дякую за це зведення. Нагадаю, нашим глядачам сьогодні 8 травня. середа. обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки, обов'язково підписуйтесь і діліться нашим щоденним воєнним зведенням. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в ефірі 24-го каналу.